Всем здорово, ребята, всем привет. Я скупляюсь в магазине в Макеевке, StealthSmart магазин, ну там к нам привозят ДНР, типа самые последние комплектующие и все такое, больше по Макеевке магазина кручит, ты не найдешь. Да, там есть немного накрутки на цену, но как бы не без этого. Самое главное, что там я себе приобрел 3070, ребят, и планирую еще приобрести много-много комплектующих. Но суть не в этом, ребята. Значит, сижу я как-то на 30 декабря и думаю, дай-ка я к ним зайду в группу ВК. Захожу я в группу ВК, и у них идет розыгрыш, типа им исполняется 5 лет. И можно выиграть призы. А призы как выиграть? Нужно сделать просто репост у себя на странице, ребят. И что я и сделал, ребят. Как вы думаете? 1 января, ребята, мне приходит сообщение ВКонтакте, вы выиграли приз. Давайте посмотрим, как это происходило. Поехали. Я занял 2 место. Прикиньте, 2 место. На 1 месте девчонка выиграла себе телефон Xiaomi C9. А я выиграл жесткий диск на целый терабайт. Переносной жесткий диск. Круто. Вот он я. Рад видосик. Вот он. Вот моя страничка, ребят. Большое спасибо. Супер. За что большое им спасибо. Супер, ребят. Спасибо. Тащим лайки, подписываемся на канал, ребят. И если что, ребят, как бы не падаем духом, пытайтесь, делайте, и вам по-любому повезет. Ну а теперь поехали забирать приз. Погнали. Всем здорово, ребята. Ну чё? Короче, рассказываю. Выиграл я себе переносной жесткий диск в магазине StealthSmart. И сейчас на данный момент я грею машину на улице минус 5. Я грею машину в холодном гараже, чтобы поехать забрать приз. Надеюсь, сейчас все получится, все я заберу. И мне сказали только взять с собой паспорт. Короче, погнали. Дали мне пацаны в магазине вот такую карту. И у меня уже на ней накопилось около 4000 рублей. Поеду в StealthSmart, что-нибудь себе прикуплю. Вообще крутой магазин, ребята. Ну а мы продолжаем ехать за жестким диском переносным на 1 терабайт, который я выиграл благодаря магазину StealthSmart, которому 5 лет. Я вообще не ожидал, за репост ВКонтакте мне дадут жесткий переносной диск. Погнали. Ребят, получил я диск на 1 терабайт Сайгат. В интернете можете обзоры посмотреть, как бы на халяву, первый раз в жизни за репост ВКонтакте. Магазин StealthSmart, ребят. Ну, самый сейчас крутой магазин по городу Макеевке. Отдали все, с паспортом зашли, все получили. В магазин нельзя заходить с камерой. Не знаю, с чем это связано.
Я так толком и не настаивал. Вот такой диск, зацените, пацаны. Вот такой вот диск. Сейчас я его переверну. Пойдет, пойдет. У меня уже есть как бы диск переносной. Это Макеевка, аптека. У меня как бы есть уже диск переносной, да, один. Не знаю, этот оставлю себе или буду продавать. У меня диск на терабайт Телефон Power Armor 64, по-моему. Этот буду продавать или оставлю себе, пока еще не знаю. Ну как бы, за рэп-постик отхватил терабайтник, переносной диск. Ребят, подписываемся на канал, тащим лайки. Спасибо вам, ребят, за подписки. Спасибо за комментарии. Всем пока-пока. Давайте, ребят. Всех люблю, всех целую. Храп, стример.